Друзья мои, всех приветствую. Прекрасный день сегодня. Сейчас покажу вам. Вроде даже солнышко собирается появиться. Утром встал, плюс 7. Весь снег сошел. Какие-то пятнышки остались такие маленькие. И только. Еду в лес для очередной проверки капканчиков. Может быть, что-то доставлю, не знаю, буду смотреть. Что интересное вам покажу. Послезавтра у нас опять очередная загонная на лосях. Обойду солонцы. Проверю наличие зверя. В прошлый раз зверь очень крепко обманул. Загон делали дважды в одну и ту же сторону. Ну, один загон, но с разных сторон. И так они и не вышли. Первый раз такое было, что вообще не выдают. Ну а сейчас еду проверять капканчики. Температура очень высокая. Вчера машинкой занимался. Вырвало по этим лесам, жизненным дорогам. Задний амортизатор с корнями пришлось заваривать. Ну а так, на проверку за куничкой. Ни пуха нам, ни пера. Сейчас переключу камеру на другую и покажу вам, какая погода у нас сегодня. Вот такое прекрасное утро. Замечательная погода. Все раскисло. Где-то на обочинах, так, ямках. Еще видите, немножко, видать, отвалов. Лежит снежка. Ну, это не снег. Ну и там он тоже где-то на косогорчиках, на таких. В общем, снег сошел. Лосишку искать станет гораздо сложнее сейчас. Ну, это и охота. Охота должна быть в удовольствие. Не только истребление зверя, но и по лесу погулять. Так что как-то вот так, ладненько. Что будет интересно, я буду обязательно снимать. Ребятки мои, иду проверять очередной капканчик. Первый был пустой. Приманка на месте. Видать, это смена погоды дурацкая. Такой вот лесочек красивый. Здесь покажу. Елочки. Солнышко зашло. Ветерок поднялся. О, блядь. Прошел стороной. Ну, бывает. Сюда сразу подойду. Кулемку вижу. Ничего не попало. Сейчас посмотрим, что у нас там с наживкой. Может быть, сальца добавить свежего. Молчит, пока мышей много. Мышкует. Да нет, добавлять ничего не буду. Вот. Все на месте, видите. Крылышко. Возьму приманочку сейчас. Вот. Не знаю, что она не хочет. Попробуем сейчас мы нитроку. Может, она еще и пахнет такой здесь. Вот так вот немножко, смотрите, мазнул для запаха. Да и пусть ловится. Уже 10 дней. Тишина полная. Ну ладно, пойду дальше. Потом покажу вам очередные капканы. Может, где-то что-то попадется. Ну что, друзья, подъехал к еще одному капканчику. Думаю, вот теперь что-то будет. Но сейчас посмотрим, что у нас здесь. Ой. Хотелось бы, конечно, чтобы зверек попал, но, видать, не судьба нам. Он все висит здесь. Все на месте. Видите?
Сало там стоит. Все хорошо. Ну-ка. Ну, крылышков не пахнет. Намажем сейчас. Намажу. Вот и поеду к следующему. Ну что, идем к очередному капканчику. Вот тут вешал на дерево и на елку, кулемку. Там, где куничка бегала по ней. И смола была, и все полностью. И молчит. Молчит, не попадает. И загон делали, тут у меня брат стоял. Говорит, мимо него прям кун хороший, здоровый бежал. Вот. А в кулемку пока не лезет. Кто его знает, что ей надо. Ну, видите, у нас еще остатки снега такой немножечко. Болотце край. Все вроде сделал правильно. Горушечка на горушке. Все раздувалось ветром хорошо. И просматриваемо. И на ту елочку она поднимается. Бегала. И ни в какую. Вот я уже вижу, что ничего не попало нам здесь. Может, сойки сбили, не знаю. Это там сало сбоку как-то висит. А, это утка моя. Ну вот, пожалуйста, смотрите. Ножка, приманка и ни хрена толку. Просто никакого толку. Ну ладно, ребята, давайте-ка я сниму эту ножку оттуда сейчас. Поставлю предохранитель, а то мне неудобно будет снимать с телефона. И поставим туда хороший кусок сала. Может, что получится, сейчас посмотрим. А то запах этот совсем эта наживка не издает. Ну что, ребят, все перенаживил. Лапу туда подальше поставил. Ну, а здесь такой большой кусок, как говорится. Большому куску и рот радуется. Ничего ей не мешает сюда заходить. Намазал. Еще пошел. Поехали к следующему. Надо сегодня много проверить. А то тепло на улице. Животину ловим, чтобы пользоваться, не то чтобы губить. Красивый лес. Смотрите, какой красивый лес. Осадки снежка где-то. Зайчику, конечно, сейчас посложнее будет. Уже его можно ходить в озерку смотреть, правда. Это вот так. Ну, поехали к следующему капканчику. Ну что, друзья мои, приехал я к своей кулемочке. Тут уже кот попался один у меня в этом году. Там, где у меня елочка рядом была рабочая. В инстаграме я показывал. Подходим, смотрим, что-то у нас там все голое. Нет, все на месте. Ребята, все на месте. Показалось, что веника нету. Аж обрадовался. Но, увы, пусто. Пусто, не хочет попадать. Сейчас посмотрим, сала на месте нет. Ну, сойки сала выгрызли. Сейчас я посмотрю крюк. Если торчит, не, еще нормальный кусок. Не буду я ничего делать, ребята. Пахнет вроде хорошо. Ну-ка, где-то от рук уже от моих пахнет, где-то это все. Не понимаю. Да вроде не. Ну, сейчас намажем. И поедем к следующему капкану. А там вон она, та елочка, по которой бегают кунички. Ну, перестала попадать. Просто перестала. Везде. Ладненько, намажу, поеду. Время сегодня совсем мало у меня. От этого капкана шел назад. Вот капканчик стоит, да? А вот рядом деревце. Видите, это не люди. Эта кошка так подымалась наверх, по этому дереву ходила. Следы остались. Он снизу залазил. Есть она здесь. Есть животина. Куницы. Вообще капканами у нас очень мало кто занимается. У нас осталось-то десяток человек на весь район. Вот стоит машинка моя уже. Вот так вот. Ладно, ребятки, поеду. В этом усу у меня еще один капканчик стоит, а дальше надо ехать проверять. Ну что, ребятки, добавил. Ну, видно там. Вот, висит, пахнет, намазал. Пошел к машине. Много делов сегодня. Вот такая вот удача охотничья. Не прет.
Ну, как говорят, один дедушка хороший, покойный царство ему небесное, сказал так: рыбаки и охотники народ мужественный, и в этом их трагедия. Ладненько, пошел я дальше, посмотрим, что будет. Ну что, друзья мои, очередной капкан. Идем смотрим. Вон он там вот. Я вижу, что он пустой. Ну, там, по-моему, сала у меня не было. Уже сойку зацепил и все. Жулик был, одного выловил я. Хороший кот попался. Вот. И следы подхода были еще. Ну, что-то все встало. Вообще везде встало. По всему лесу. Где не езжу, нигде никто не попадает. Просто нигде никто не попадает. Ладно, сейчас посмотрим, что у нас тут с кулемкой. Кулемка стоит на месте. Сало есть. Сойка тоже он там есть. И не подходит. Видите? Вот так вот. Тут одна сойка валялась. Вон только перья остались чуть-чуть совсем тут и там. Растрепала ее. Ну, что делать? Сейчас намажем. Это намажу тако. Видите, вот она у меня. Сережа, спасибо. Позвонил ему в капканный промысел. Капкан Пром. Заказал, наверное. На следующей недельке уже придет. Так что будем пробовать. Где-то нитроку, где-то тако. Сейбл кончился уже. Ну, вот такая вот она установка. Что-то не хотит. Поправим, чтобы она не думала неоткуда лазать. Вот у меня веточка упала. Сейчас мы ее сюда вовнутрь вставим. И сделаем так, чтобы она у нее закрыла вершок. Одной рукой неудобно. Ветер разгулялся, слышите, да? Там гупает. Не упало бы на голову ничего. Ну, как-то так. Все, мажем. Визуально нет приманки, ну ничего страшного. Сойка прилетит, попадется. Будет. Ну что, ребятки, подхожу к очередному капканчику. Не знаю, что здесь. Абсолютно новое место. В том году не ставил. Сейчас еду по новым местам. Вон стоит капканчик. И я вижу, что никто в него не попался. Стоит. Вроде как и сало даже есть. Но тишина. Ладно, сейчас посмотрим, что здесь не так. Да, сало на месте, сойки не трогали. Кулемочка моя не сработанная. Вон она стоит, красавица. И сальцо на месте. А кусок-то хороший там висит. Но, увы, селяви не попалось. Ладно, намажу. Давно я тут не мазал уже. Надо помазать. Вот, ребятки, друзья мои, очередной капкан пуст. Сало на месте. Шкура зайца висит. Не хочет. И распадок такой. Пересечение даже распадков с завалами. Есть она здесь. Но что-то она не хочет. Ладно, намажу, да поеду дальше. Машина тарабанит, слышите, наверное. Причапал еще к одной кулемочке. Видите? Шкура зайчика. Сало висит. Палочка. Что-то ни хрена. Нигде не перестала. Ну ничего, это нормально. Запаха нет. Сейчас намажу. Распадок такой красивый. Видите, лес и видно, и все. И, видать, белочьи гнезда запасы разворовывает. Ну что, намажу, да поеду дальше. Ну что, друзья мои, очередная кулемочка стоит. Смотрите. Две палочки, то, что я вам говорил. Сальцо, все. Крылышко телепается. И 0. Просто 0. Можно было бы и расстроиться даже.
на эту всю петрушку. Ну, я расстраиваться не буду. Это как работа. Ее надо сделать, надо проверить. Ну, а дальше будем смотреть, что будет получаться. Была сойка, сойку что-то обтрепали, смотрю. Видать, с земли доставали, потому что вон там перышки. Вот. Ну ладно, сейчас намажу, да поеду дальше. Смотрите, друзья мои, какой красивый распадочек. Вот. Вон стоит у меня капканчик. Не знаю, какой кулемка или КПшка. Вот, кулемочка стоит, висит. И вы посмотрите, все красиво, все путем. И не подходила она сюда к нам, просто не подходила. Что ж тебе, падла, блядь, не нравится, а? Ну-ка. Где мой предохранитель? А, вон предохранитель там, в пружину спрятанный. Вот так вот, его не видно. И кусок сала здесь красивый. Все. Шкура зайчика. Родная его лесная шкура зайчика. Белячка. И 0. Ну, видать, сейчас период такой. Доест беличьи запасы, начнет попадаться. Главное не отчаиваться. Ладно, мажу приманочкой така. Оставилось совсем, там слезы не видно даже. Вот. И чуть-чуть и нитроку осталось. Ну, может, на следующей неделе от Сережки с Капканпрома придет. Будет полегче. Ладненько, до очередного капкана, друзья мои. Очередному, ребята, капкану. В том году здесь ставил подвенник. Пробовал, экспериментировал. И что-то он у меня отстоял тут под этим веником. И 0 на массу, фунт приземлил. Никак. Ничего тут не ловилось. А следы были, подходило к венику и все. Но он переставил, сделал установочку такую. Микроящик. Шкурка белячка висит. Вон сальцо не тронутое. Нигде не трогает. Все капканы пустые. Но обживлять-то все равно надо. И проверять. Иначе зачем мы их ставим? Ладненько, до следующего капкана, друзья мои. Друзья мои, ну вот закончил проверять. Обратите внимание вот на этот значок на дереве. Когда человек меня тоже смотрит, сейчас я переключу камеру. Когда человек меня тоже смотрит, решил попробовать ставить капканы. То есть он видел, где стоит моя машина. Видать, ничего нового не придумал. Я сначала не придал значения. Я думал, это лесники у нас делянку метят или еще что-то. Но оказалось, не лесники. Лесники там ленточками, красками какими-то сейчас, поэтому по-другому. А сегодня смотрю, а у меня зачетка стоит, где я заходил. То есть человек, видать, малоопытный, может, молодой охотник, не знаю, не обращает внимания, что есть какие-то следы. В общем, он зашел, поставил с дистанции там 20-25, может 30 метров от моего капкана свой капкан. Видать, учится, а опыта не хватает понять, что здесь кто-то тоже бывает в этом месте, потому что присутствуют следы. Я больше чем уверен, что здесь точно то же самое происходит, там с разницей, там, может быть, 40 метров, потому что там он капкан поставил буквально на стенке леса сразу же на входе. Я знаю, что ты меня, скорее всего, что смотришь. Если мы будем рыбачить на голове друг у друга, ну, толку никакого не будет. Ну, где-то метров на 150, на 200. А дальше кому повезет, кто-то поймает этого зверя. Обращай внимание на то, что если я в том году там машина у меня стояла, и в этом году следы там есть, значит, не просто так они стоят. Я надеюсь,
шкодничать мы не будем друг у друга. Вот. А так закончил я, ребятки, друзья мои, мальчишки, девчонки, проверку сегодняшнюю. Хочу домой. Куничка полностью перестала интересоваться любыми приманками. Любыми. Был снежок, и на поле, где был посаженный овес у меня, под медведя, под кабанчика, друзья приехали, взяли отходов с какого-то производства печенья. Вот. Следов куницы было просто тьма. Поставил капканчик, вот сейчас ставила, сейчас, конечно, не видно ничего. И ноль, она даже не подходит. Ни на какие приманки не интересуется. Значит, либо мышкует, продолжает мышковать, либо беличьи запасы грабит, которые то сделала. Рябины было много в этом году. Ну, в общем, походил по лесу, погулял, обживил капканы и еду домой. Так что сегодня мы без добычи, вообще без добычи. Ну, что поделаешь. Когда-то пусто, когда-то густо. Ну, вот, нашу охотничью удачу. Вот, так что не всегда в дверь попадает.